Биокамин. Все спорят, что же это такое. Электрический камин, парогенераторный камин или камин на натуральных дровах. Ни одно, ни второе, ни третье. Это спиртовой камин. Ему не нужно ни электричество, ни вытяжки и ни дрова. Просто заливается жидкость, поджигается и горит вот такой вот длинной полосой. Мы ее всю выпили, поэтому нечем показать. Попозже еще приобретем и отсниму.